Доступ забезпечив агент, Як как би бы не хотілося деяким людям в нашій країні бачити в Трампі такого миротворця, який прийшов тут всіх і договоритися, але не про це. Партизани заявили, що дісталися до засекречених документів чорноморської флотилі Росії і розкрили їхній зміст. За словами партизан, у них зокрема зазначено бойове чергування катерів для супроводу тіньового флоту Росії. У документах графіки виходів, зміни екіпажів, борти, маршрути та ПІБ командирів. Особливо примітно супроводом тіньового флоту займаються підрозділи 26-го загону спецпризначення, повідомили в кібератаж, публікуючи документи у своєму телеграм-каналі. Партизани також підкреслили, що вже довгий час відстежують флотську мережу російських загарбників в окупованому Криму. Цього разу вразливість виявили в системах одного зі з'єднань в окупованому. Севастополі доступ до внутрішнього документообігу забезпечив наш агент, а вивантаження провели за лічені хвилини, поки командири пили чай і обговорювали, скільки ж флоту в них залишиться зрештою. Наголосили в теж. Партизани також додали, що російський флот це зовсім не про панування на морі, це про боягузтво, яке ховається за радіомовчанням і фальшивими доповідями. Собственно, мы говорили в вашем эфире Фридом Несколько днями ранее, я говорил, что собственно, телефонный разговор, который был между Трампом и Путиным, будет поворотным моментом. Все попытки Трампа продемонстрировать добрую волю путем торможения, усиления санкций, путем приостановления вооружений Украине, это были попытки продемонстрировать искреннюю волю обеспечить условия для достижения мира. После последнего разговора фактически Трамп, Трамп убедился, что Путин вводит его за нос. Он до этого делал сигналы, которые свидетельствуют о том, что у него есть такие догадки, что Путин на самом деле не хочет мира, а пытается затянуть время. Ну и после последнего разговора фактически никаких аргументов за то, чтобы не усиливать давление на Россию не осталось. Трамп прямо сказал, что Путин пытается быть всегда милым, обходительным, находить общий язык, но потом все равно делает свое. То есть он понимает, что он хочет быть любезным с Трампом, показаться миролюбивым, но каждый раз это все заканчивается очередными ударами по мирным украинским городам. Поэтому мы увидели две вещи. Первую вещь. То, что вы уже сказали, это декларируем возобновление на вооруженных поставок. И Пит который присутствовал, министр обороны, фактически был рядом и сразу принял принял к исполнению решение о возобновлении. Мы помним несколько дней перед тем, как произошел разговор Трампа Путина. И было почему-то кем-то неизвестным, приостановлена поставка очередной раз вооружения. Эта проблема была решена. Фактически можно читать эти условия, которые сложились накануне разговора, как попытка демонстрации доброй воли для Москвы. Увидели, что в Москве нет доброй воли, ну и возобновили фактически, опять же поставки. Я не исключал бы увеличение дополнительных, я думаю, сейчас будет проходить консультации по поводу этого вопроса, в том числе, возможно, новая установка Патриот, которая будет защищать один из украинских городов. Ну, я думаю, что полный артикул, да, полная номенклатура наверное, не будет доступна для того, чтобы Российская Федерация не знала, что же мы получили в очередном пакете помощи вооружениями. Ну и второе, то, что намекнул Трамп, но на самом-то деле известно многим экспертам, которые отслеживают заинтересованные лица, собственно, которые смотрят за тем, что пишет сенатор Линдсиграм, который присутствовал во время первой попытки переговора между Украиной и Россией в Стамбуле, которая запустила череду консультаций между двумя странами который зарегистрировал законопроект да, о санкциях, он несколько недель назад писал, что в принципе Трамп не против, он рассматривает вариант запуска. И вот недавно, буквально вчера, один из людей, которые владеют ситуацией, в сенате написал, что якобы сегодня, в среду, будет поставлен вопрос на обсуждение Билла Понятное дело, что он в один день не будет принят. Две палаты должны рассмотреть потом подписать Дональд Трамп. Но я связываю вот эту попытку, я бы сказал, на интригу, которую посеял Трамп, это именно усиление санкций. Журналисты, которые спросили у него... А что же он будет делать в связи с тем, что Путин не хочет мира? Он как бы намекнул, что будут действия из тех карт, которые у него есть, как он любит говорить либо low-hanging fruits, низковисящие плоды, которые вот сразу взял и получил результат. У него фактически это Ему это будет приятно, потому что фактически это партиец и такими действиями будет усилять свою партию, который стал второй раз президентом. Да, Руслан, смотрите, тут э, хотелось бы с вами выяснить два нюанса, обсудить, и чтобы вы прокомментировали. Тут э, Госдеп, да, вышел с официальным э, заявлением, пресс-секретарь Государственного департамента США, Тэмми Брюс, да, заявила, что Соединенные Штаты остаются приверженными поддержке Украины и продолжат поставлять Киеву оружие, несмотря на недавнюю возможную паузу. Мы были и остаемся самыми большими сторонниками Украины, мы заботимся об этих людях, заботимся о том, чтобы у них было все необходимое, подчеркнула э, Брюс но ну, и в то же время, не можем не вспомнить, тут CNN сообщает, ссылается на пять источников, знакомых из ситуации, они отмечают, что министр обороны США Пит Хексет на прошлой неделе не уведомлял Белый дом о приостановке поставок оружия в Украину. А знаете, а как? Ну, знаете, многие эксперты говорили, что в принципе любое такое решение не может не пройти согласование с президентом США Дональдом Трампом. А тут мы, если верить этим сообщениям, видим, в принципе, да, определенное решение, на которое Пентагон и его глава Пит Хексет идут самостоятельно. Ну, смотрите, вы же видели, что во время пресс-конференции, которую давал Дональд Трамп, Пит Хексет сидел рядом. Да. Я более что это было не случайно. Руслан, Руслан, я просто от, отмечу, да, я думаю, что и зрители заметили. Я я про себя просто себя на этом как бы поймал, что я когда Трамп говорил, да, и в кадре был Пит Хексет, я больше обра обращал внимание на Хексета, как он вот так на Трампа так, знаете. И думаешь, что же он, что, что же что же что же вот, вот, что же будет, что же, что же вот так, вот так, да-да-да происходит. Понимаете, как-то вот так. И, скорее всего, есть определенный момент, который, ну, вот-вот-вот прослеживается в тех даже сообщениях CNN. Вот, вот, наверное, задали... наверное, недалеко от правды все-таки. Журналисты задали вопрос, а кто же приостановил? Ну, и Трамп ответил, я не в курсе, скажите. Я не знаю, возможно, вы скажете, да-да-да, да-да. И было очень интересно смотреть на невербальный купиток, как, как он реагирует, как его лицо реагирует на вопросы, на ответы и так далее.